В связи с тем, что в связи с похолоданием более поздним, возможным началом отопительного сезона и отсутствием горячей воды, подключением электроболеров, и, соответственно, снижением температуры в жилье, это подключение нагревательных приборов, возникает следующая ситуация. Большинство домов имеют застройку до 90-х годов. По старым строительным нормам электрическая проводка в домах. Дело следующим образом. То есть три плюсовых провода имеют одно сечение, а один минусовой провод, он в три раза тоньше по сечению, чем плюсовые провода. Когда источники питания в бытовой технике были трансформаторного типа, возникала индукционная нагрузка, то данное соотношение как бы работало нормально. В настоящее время в связи с тем, что источники питания на электроприборах, в основном импульсного типа, резко возросла нагрузка на ноль. То есть э, по новым, по последним строительным нормам, в настоящее время э, сейчас при монтаже применяется провод нулево, сечение нулевого провода, такое же, как и сечение э, фазного провода, то есть плюсового. Ну а по старым домам, как вы поняли, оно в три раза заменьшено. В связи с чем происходит <кх> зачастую. При увеличении нагрузки выше нормативной. А нормативная нагрузка, если каждый поднимет свой договор с РСМ по квартире, она составляет от 2 до 2,5 кВт в час договорную. То есть то, что человек может потреблять. На самом деле, если зайти в любую квартиру, то можно увидеть стиральную машинку с функцией нагрева волны, микроволновую печь, там телевизор, холодильник, утюг, нагреватель, еще какой-то прибор, электробойлер и так далее. Общая суммарная пиковая нагрузка по квартире может доходить до 15 киловатт. То есть э, это превышение в 7 раз нормы, рассчитанной на данное сечение провода, подводящего квартиру. Э, значит, при отгорании плюсового провода или при э, коротком замыкании цепь размыкается, срабатывают или пробки, или автоматы, находящиеся в квартире, и аварийная ситуация предотвращается. Но э, в большинстве случаев сейчас аварийная ситуация происходит как раз не на плюсовых проводах, а на именно на нулевом проводе, на минусе. Его отгорание приводит при трехфазном поступлении электроэнергии на дома, приводит к тому, что как бы через этот ноль замыкаются две фазы. И та фаза, на которой меньшая нагрузка, по ней используется как ноль. И напряжение в в квартире с нагревшим нулем может э, достигать 350 вольт. Э, естественно, никакая наша бытовая техника, аппаратура, э, находящаяся в квартирах, даже не включенная в режим работы, находящаяся в режиме ожидания, не рассчитана на такое напряжение и выходит из строя. Э, то есть еще раз повторюсь, даже не находящаяся в режиме работы, то есть просто включенная, подключенная к источнику электропитания, находящаяся в режиме ожидания. В основном это, конечно, выходит из строя блоки питания, но и, допустим, по стиральным машинам, там, по холодильникам это реле, по стиральным машинам это платы управления и так далее, и так далее, и так далее. То есть э, техника достаточно сложная и даже в режиме ожидания запитана часть ее функционала. И поэтому происходят выходы из строя очень дорогостоящих элементов. Не пробки, не автоматы установленные не предохраняют от перенапряжения. Они предохраняют только от короткого замыкания. Значит, единственным ну, скажем так, доступным способом уберечься от этого есть установка реле напряжения на вводе в свою квартиру. Данное реле напряжения производятся ну, в развитых странах, они не выпускаются в связи с тем, что таких проблем у них нет, у них сечение проводов соответствует э, э, потребляемой мощности, и, то есть в разных странах не выпускаются такие приборы. Такие приборы выпускаются с Украиной, э, Россией и Китаем. То есть э, странами, где такие проблемы э, существуют. Значит, что делает реле напряжение? Значит, первое. При оно регулируется, но то выставляется то напряжение, которое допустимо для поступления в вашу квартиру. То есть, если у вас находится электроприбор, который работает, допустим, от 210 вольт и заканчивает 250 вольтами, на реле выставляется данное напряжение, и все, что ниже, и все, что выше данных показателей, производит к отключению реле. Ваша квартира отключается. И, соответственно, на ваши приборы не поступает Токи напряжения не предусмотрены характеристиками используемых приборов. Что происходит дальше? В данном реле стоит задержка, так называемая пусковая. То есть, если просто по городу происходит верное отключение света, свет выключился, при включении света происходит скачок напряжения, то есть, который может доходить до 270-280 вольт. В вашем реле в этом находится защита и от этого. Там стоит, допустим, двухминутная задержка. То есть подается напряжение на реле, оно две минуты выжидает, потом подключает энергосистему, после стабилизации напряжения уже в сети, оно включает напряжение в вашей квартире, чем вот этим пусковым током, так сказать, не дает выйти из строя тоже прибора. Есть такой прибор, который может еще это защитить, это УЗО. Но, если вы отсутствуете дома, УЗО выключается один раз, включается вручную, то есть у вас, допустим, есть аквариум, где есть там рыбки, есть у вас там холодильник и так далее, вы уехали на неделю, в это время выключили свет, УЗО выключилось, поставки выключили, у вас в квартире свет не включится. Реле напряжения автоматическое, оно приводит к другому эффекту, то есть отключился свет, включился, через 2 минуты он у вас включился, поэтому, то есть холодильник включился, там в аквариуме там, компрессор включился или какие-то еще там приборы. То есть, квартира остается подключенной к, к источнику питания. То же самое в ночное время, если там произошло выключение, происходит самостоятельное включение. В общем, такой довольно-таки совершенный прибор. Они бывают разных типов. Начиная от индивидуального подключения прибора, то есть такой реле вставляется в розетку, у него включается какой-то индивидуальный прибор на группу приборов, которые подключаются на удлинитель. Ну, я рекомендую э, использовать прибор, э, устанавливающийся на квартиру. То есть, э, они делятся там 40-60 ампер. Э, ну, для квартиры вот, оптимальный вариант это 40-60 ампер. В зависимости, вы можете посмотреть, какие у вас стоят автоматы и аналогично купить прибор. Если автомат стоит там 40 ампер, значит и прибор э, реле напряжения купить аналогично э, того же номинала 40 ампер. 40-60 ампер. Также примерно то же самое рекомендую для офисов, где тоже находится техника и так далее. Значит, по функционалу, еще есть с добавлением, так сказать, одной функции. Это позначено это в маркировке данного прибора. Будет указана буковка Т латинская это значит что этот прибор еще реагирует на так сказать с терморегулятором то есть если ноль начинает греться еще не отгорел а начинает греться греться то предвидя как бы данную ситуацию данное реле отключается из перечня тех реле которые производятся на Украине я бы хотел рекомендовать ну прежде всего это зубр производства Донецк Укрреле, производство Днепропетровск, Новотек, производство Одесса и Диджитоп, производство Донецк. Это украинские реле, которые прошли на Украине сертификацию. Э, ну, в частности, Зубр вообще зарекомендовалось очень хорошо, часто применяемо. Стоимость, вот я смотрю прайсы, по, по частности, по Зубру, от 240 до 350 гривен. То есть сумма не очень большая. Для э, жильцов домов обслуживающих КПСС, то есть если человек покупает э, данные реле защиты на свою квартиру, обращается к нам, э, наш электрик устанавливает ее бесплатно на квартиру, договаривается на какое время, приходит, чтобы житель был дома, он дает реле, его устанавливают и вопрос снимается. То есть э, это дает практически стопроцентную гарантию о защите э, от и от включения перепада напряжения при выключении кратковременного света и обратном включении электричества, и при отгорании ноля, в общем-то, можно чувствовать себя уверенным в том, что ваше оборудование будет защищено. И также от возникновения пожара, собственно. И хотелось бы обратиться то есть это то, что касается вот именно реле защиты. Но э, что вообще приводит к тому, что эти реле э, нужны? Приводит э, огромное завышение потребляемой электроэнергии людьми порой нерационально. То есть человек включает утюг, включает обогреватель, включает стиральную машину и так далее. Надо немножко э, понимать, сколько электроэнергии должна потребовать ваша квартира, и желательно бы столь мощные потребители, то есть там электробойлер, утюг, нагреватель и так далее, э, производить их включение с разделением во времени, для того, чтобы не перегружать, особенно в пиковые часы нагрузки, то есть это утреннее время, выходные дни вечер, предвыходные пятница вечер, э, для того, чтобы не перегружать сети ваших домов. Э, они э, на это просто не рассчитаны. Э, они не рассчитаны по сечению нулевого провода. Они не рассчитаны по сечению питающих проводов. Они не рассчитаны по общему на русские трансформаторные подстанции РЭСа. Потребление, фактическое бытовое потребление возросло в 7-8 раз как минимум с момента сдачи домов. Поэтому аккуратное обращение и Включение поочередное приборов с высоким потреблением э, тоже является гарантией того, что вы избежите перенапряжения в сетях и избежите э, аварийных ситуаций. Я приведу пример, что среднее количество вызова на аварийную службу электриков по 11,5 тысячам наших клиентов ежедневно составляет 5-6 человек постоянно на протяжении года, за исключением двух периодов. Вот с 1 до 15 октября, когда уже похолодало, но еще не включено отопление, количество аварийных ситуаций возрастает до 30-35 в день. Фактически, то есть приходится увеличивать количество электриков, находящихся в аварийной службе, потому что то количество предусмотрено, просто эти, не успевают устранять эти аварийные ситуации. Но надо понимать, что это приводит и к выходу дорогостоящей домашней бытовой техники, строя и так далее. Поэтому Правильно используйте ту технику, которая есть, поочередно ее включайте с большой емкости оборудования. Это приведет к экономии у вас и к избежанию аварийных ситуаций у нас. И вдобавок я хотел бы сказать не самостоятельно не включайтесь в электрические сети, потому что Люди, даже занимающие, я этом не буду называть должности, но непосредственно связанные с предотвращением данных ситуаций, э, берут вместо, видя, что есть заземление на розетке, в старых домах заземления нет. Нет, есть только минусовой провод, земли нет. Берут, подключают на ноль э, землю, на минус, в результате возникает угроза, поражение от корпусов приборов электрическим током, возникновение пожаров. Вот в данном случае, про который рассказываю, это чуть не привело к взрыву газового оборудования. Ну, в общем-то, это все, что я хотел сказать. Пожалуйста, покупайте, защищайте данные приборы, устанавливайте все общее.